гроза. Несмотря на все запреты, поднимаем паруса. Что нам шепчет это море и куда оно зовет нас? Положишься на компас и убит в тот же час. Всем известный ведь угрозы океанов и морей проведет нас сквозь преграды капитан же корабей. И пускай наш путь опасен, мы достигнем своей цели. У судьбы на прицеле, так вперед экипаж пробивает мандраж. Пусти на абордаж и быстрей, нас не догонишь, не остановишь. Ты либо с нами, либо за борт.